Начинаем наш видеоблог. Сегодня мы едем заниматься нашим любимым делом. Я, Ирик за рулем. Вот. В соседнюю республику Мариэл, в Ишкаралу, там есть карьер, обычный карьер песчаный, называется Чихайдарово, в котором по дайверскому преданию, да, существует затопленная драга. Никто, конечно, не хочет из тех, кто знает, где она лежит, делиться координатами. Маленькие секретики, как это принято с детсада. Секретики, они важны, да, для мальчиков. Вот, поэтому мы никого особо не пытаемся допрашивать, где эта драга лежит. Поедем ее искать самостоятельно. Да? Приедем, достанем эхолот, надуем лодку. Белую яхту я брать не стал. Обычный сифок. Поплаваем, сонаром найдем и нырнем. А потом всем расскажем, мы такие, да, нам скрывать нечего. Растрезвоним на весь мир, пусть все остальные злятся на нас, что мы не скрывали, как все правильные дайверы, секреты от всего остального мира. Будет еще одна дайверская метка. Да. Ну, такая же история, как со стенкой на яльчике, которую все скрывают. Такой секрет Полишинеля. Все, кому нужно, знают, где она находится, но при этом все бегают друг за другом и говорят, никому ни в коем случае нельзя. Ты зачем это сказал? А мы скажем. Да, мы не такие, что, поделимся. Вот. Ну что, следующая остановка Чихайдарово. 160 нас отказали Ишкарала, да? До встречи. Ну что, наше первое знакомство с карьером Чихайдарово. Где-то здесь наш искомый объект лежит. Вопрос, где и на каком из них. Их тут два. Чихайдарово 1, Чихайдарово 2. Где же он может быть? Придется с сонаром ходить, да? Ладно, изучаем. Какие, однако, интересные отложения ярко-оранжевые на дне прибрежной полосы этого озера. Такой явно техногенного происхождения, подозрительно кислотного цвета. Что-то я уже опасаюсь тут погружаться. Здоровым-то я отсюда вылезу. Вот это все откуда-то отсюда вытекает. Ага, вот сточная труба, которая все это в озеро и скидывает. С экологией у них тут так себе. Как это, не разъест ли мне глаза, оборудование и все остальное. Да. Ладно, обследуем дальше. Вот какая прелесть. Красиво, конечно. Немножко цвет не передает, такой ярко-оранжевый. Но очень подозрительно выглядит. Я сегодня учудил. Хорошо так учудил. Начал грузиться в машину. И часть вещей, в частности лодку и дыхательное оборудование, оставил около подъезда. Ну, сына своего стал сажать в машину, чтобы отвезти в детсад. И все, алгоритм у меня переключился на отвоз ребенка в детсад. И все, что стояло от подъезда, осталось у подъезда. Вспомнил я об этом только уже, когда перегружались мы к Ирику в его машину. Вот, вспомнил, что у меня там дыхательное оборудование с дайв-компьютером и лодка остались около подъезда. Ладно, сейчас ребята, которые едут на второй машине, это подхватили. Привезут. Это не украли, слава богу. Район стал спокойный. Вот. Но дело в том, что мы сюда приехали, а обследовать-то пока не можем, потому что лодки нету. Сонар с собой, а лодки нет. Сейчас попробую собрать сонар и с берега попробовать пройти. Он 3D, то есть дает от датчика в разные стороны, где-то метров на 200 обзор. Поскольку драга достаточно крупный объект, может быть, даже с берега его удастся найти. Попробуем. Ну, вот что получается. Вот это у нас первое Чихайдарово, вон там за косой второе Чихайдарово озеро. Допрос аборигенов показал, что земснаряд, а тут есть еще и бульдозер, но мы будем искать земснаряд. Земснаряд лежит где-то недалеко, вот примерно вот здесь. То есть вот самая дальняя часть озера там, это ближняя часть озера начальная. Недалеко от берега, вот где-то здесь. То есть сейчас вот тут с эхолотом пройдемся и посмотрим прямо с берега. Может быть, увидим отблеск этого земснаряда на мониторе. Короче, вот снарядил сонар, но с берега не удается ничего определить. Либо его тут нет, ожидалось, что он где-то вот здесь будет, либо
Либо что, либо сонар с берега не берет. Сейчас лодку все-таки он подвезли, ребят. Сейчас будем лодку надувать. Команда в сборе. Лодка надута. Сейчас пойдем на поиски объекта. Ну все, мы на своей утлой лодчонке отчалили. 2 мудреца в одном тазу. Вот, грозы сразу, слава богу, нет. Вот сонар настроен. Даже монитор у него протер, чтобы лучше было видно. Настроен на 120 метров в сторону влево и 120 метров в сторону вправо на поиск объектов. Должен прорисовать крупный объект, такой как драга. Сейчас вот будем смотреть. Вот, похоже, она прорисовалась на сонаре. Это драга. Ну, морда у нее на 7-8 метров написано. Да, как раз очень похоже. Корма на этом. Вот она прорисовалась. Вероятно, это она. Значит, она где-то вон там справа находится. Где-то вот здесь находится она. Сфокусировались. Так. Вот в этом месте мы более-менее ровно плыли, поэтому она не волнами прорисовалась, а так очень похожа на объект. Поэтому сюда пойдем. Больше пока ничего не видно. Вот это вот похоже она. Ну, сейчас попробуем пройти другим путем и постарайся не зигзагами, потому что у нас с зигзагами тогда все прорисуется и ничего не читаемо будет. Она, наверное, должна быть прямо под нами. Ну поскольку у нас сломалось одно весло, и мы плывем по принципу каноэ, у нас все это происходит зигзагами, поэтому береговая линия у нас как сердцебиение у больного аритмией. Примерно так же прорисовывается и баржа, судя по всему. Вот эти вот 2 черных пятна, это похожие ее элементы. Поэтому примерно мы поняли, где оно находится. Вот. Давай еще раз в обратку пройдем. Все, селфи перед отплытием. Все уже почти собрались. Я тоже уже почти собрался. Так, скоро пойдем в воду. Вот. Куда-то туда. Куда-то туда. Куда-то вон туда. Да. Так, поскольку на Чехайдаровском озере достаточно мутная вода оказалась, даже для осени. Ну, как сказать, осенью вода обычно очищается, а тут было, достаточно мутно. Мы дошли до 14 метров, где-то на глубине 13,5 метров, муть становится абсолютной, в нее заныришь, вообще ничего не видно. То есть мы плыли над этой мутью, было достаточно красиво, как над облаками. Париж, это муть стоячая, образовывает даже какие-то фигуры, типа фракталов. Вот. Но заснять все это не удалось по причине того, что света было недостаточно, расположен он был неправильно, на видеокамеру все это не снялось, на автоаппарат отказывался фокусироваться. Вот. Поэтому пройдемся мы по озеру, то, что мы нашли, по фотографиям. То есть вот это, собственно, элемент того земснаряда. Судя по всему, это труба, которая качала песок, взбаламученный песок, откачивала она. Дальше что? Вот та же труба, вид сбоку. Она же вид спереди. Все-таки земснаряд. Труб у него там много. Снаряд достаточно сильно разрушен, от него осталась часть кабины, 2 лебедки, вот эта лебедка, трюм очень маленький, залезть в него нет никакого смысла, вот, поэтому мы поплавали вокруг этого снаряда, поснимали все эти артефакты, которые от него остались. Заняло у нас это, где-то с полчаса, на самом деле у нас поиск занял полчаса, несмотря на то, что мы даже знали, где находится этот земснаряд по эхолоту. Вот. Мы все равно решили сначала пройти прямо, потому что там эхолот тоже какой-то объект показал. Этим объектом оказался большой камень, очень большой такой, 3 метра, наверное, высотой, 5 метров длиной. Вот. И их там не один был. Потом мы пошли по азимуту к другому берегу. Дошли, не попали немножко, пошли опять, наткнулись, уже после этого мы его следовали. То есть вот с момента входа до момента обнаружения драги все эти наши изучения заняли полчаса. Потом еще где-то с полчаса мы изучали саму драгу, плавали по ней. Вокруг нее несколько раз оплыли. Это вот стопор на этой самой лебедке.
наиболее такой узнаваемый объект, сохранившийся, который фотали другие участники погружения. Не в этот день, я имею в виду, а другие люди, которые погружались. Это, обратите внимание, это не медузы, как это похоже. На самом деле это зацепившаяся сеть. Кто-то там ставил сеть, пытался вынуть, зацепился за драгу, она запуталась. Это мертвая рыба, которая в этой сети осталась, обросла плесенью, притом почему-то со стороны головы, вот образовала такие фигуры. Это лебедка уже с другой стороны, там две лебедки с носа с кормы были. Лежит драга на глубине с примерно 6 до 13 метров по диагонали к берегу. На карте потом нарисую. Найти ее достаточно легко. Когда уходишь к корме, там уже начинается, приближаешься к моменту, где муть, там уже темнее, не так интересно. Матрас сгнивший, только пружины остались. Непонятная конструкция, больше смахивает на защиту выхлопной трубы. Какое-то зарешетченное окно, это часть рубки или что там было. В общем, было большое помещение на этой драге. Остались от него только две стенки. Одна стенка с этим окном зарешетченным, вторая стенка с дверью запертой. То есть эту стенку можно посмотреть с одной стороны и с другой стороны обплыть. Внутри висел велосипед, остатки вот этого велосипеда. Сфотографировать его только вблизи удалось, полностью его не захватываешь, начинаешь отплывать, света не хватает, камера не фокусируется. На стенке вот так висит велосипед. Вот этот же велосипед, сиденье у него осталось, он на крюку висит. Это ящик, судя по всему, электрощитовой ящик, потому что рядом на нем висел тумблер массивный на 380. Это опять труба, которая отсасывает воду с песком. Это на корме, уже ближе к 13 метрам, часть перил палубы. То есть мимо рубки там, когда проходишь, достаточно неширокая палуба, там один человек может пройти, вот эти перила сохранились. И с противоположной стороны сохранился кнехт для вязания каната. На самом деле все тут достаточно мутнее, чем визуально, потому что камера все-таки не очень сильно профессиональная. Свет стоит не на разнесенных штангах, а прямо на корпусе камеры, что приводит к бликованию мути. А так-то, в принципе, там плаваешь, по ощущению прозрачнее, чем на камере получается. Достаточно интересно, достаточно комфортно и впечатляюще. То есть глубины небольшие, безопасные. При солнце, может быть, даже и без фонаря можно плавать. Мы погружались в мутную погоду, в сумеречную погоду, в облачную погоду. Было достаточно сумеречно, даже уже на 7 метрах. На 6, кстати, еще было даже ничего. А на корму, когда выходишь на 13, там, конечно, уже без фонаря было делать нечего. Мы отпогружались, мы нашли эту шикарную баржу, да? Вернее, что это там, драга. Да? Все рады, все счастливы? Искали долго, нудно, но нашли. Долго, но зато какая прикольная. Найти достаточно легко. Основной пляжик, который со стороны таможенного поста, по-моему, да? Первая Чихайдарова, и потом два маленьких пляжа. Вот тут вот и вот тут вот. И между ними, на расстоянии 20 метров от берега, по диагонали к первому пляжу, лежит баржа. Баржа, что же баржа? Драга, короче, с 6 до 12 метров примерно. И значит, самое главное, как найти эту драгу. Вот Ишкарала, как мы видим. Вот у нас в центре два озера Чихайдарова. Увеличиваю я. Нам нужно первая Чихайдарова, вот это, конкретно вот эта часть. Заезд к нее вот отсюда, по улице Строителей. Желательно на полном приводе в конце вот тут проезжать. Летом может быть сухой погода на чем угодно. Мы приезжали осенью, были на моноприводе, пришлось нам тащить вот отсюда
оборудование и обратно. Значит, где все это располагается? Я даже скажу, что, по-моему, эту драгу видно на спутнике. Смотрите. Вот, по-моему, вот это она. Я не уверен, но, по-моему, это она. Она как раз в этом месте располагается. То есть между вот этот вот пляж, который приходишь, там они прям отчетливо видны. Ну, как бы, когда приходишь, они выделяются, эти пляжи. То есть от улицы Строителей идешь, тут один пляжик большой, потом растительность, второй маленький пляжик и третий маленький пляжик. Вот. И драга лежит как раз вот в этом месте. То есть она лежит по диагонали с мелкой глубины 6 метров до 12 метров. Идет по диагонали от второго пляжа к третьему. Вот в этом месте она как раз таки и лежит. Вероятнее всего, вот это белое пятно, это она и есть отображенная. Я, когда эту карту изучал, я предположил, что, возможно, вот это вот белое пятно, но это выброс, который, оранжевый выброс из трубы, который я на видео показывал. А сама драга все-таки это вот она. Вот. То есть найти ее достаточно легко. Можно проехать до второго пляжа, зайти, пойти по диагонали, на 6 метрах уже на нее наткнешься. И дальше вот ее обследуй сколько хочешь. Вот так. Что, резюме сегодняшнего дня. Выехали мы во сколько? 8:30. Сейчас 3:30. Мы из Йошкар-Олы возвращаемся назад. Еще 2 часа нам ехать. Это мы ничего не затягивали. Нигде ничего, шашлыков не делали. Баню мы не топили. Хотели. Хотели, да. Ну ладно. Только чисто все по делу. Приехали, обследовали, надули лодку, поплавали, собрались, нырнули, вынырнули. Уже 2 часа. Время, в общем-то, как это, пролетело незаметно совершенно. Даже, по-моему, часть куда-то испарилась, какой-то потусторонний мир. Время испарилось. Вот. Нашли мы эту драгу, да, прикольно. Ирик, свои впечатления от первого твоего река? Кайф! Вот, да, рек вот такое то дело. Впечатляющее. На карте место укажу, координаты точные в описании будут. Кто хочет, езжайте, ныряйте, увидите. Место забавное. Фотографии на сайте, в группе, а видео у нас вы уже смотрели.